Здравствуйте, меня зовут Айдаров Руслан. Сейчас я хочу поговорить немножко о каминах. А, Я стараюсь во всех домах ставить камины. За свою практику моя фирма поставила около 30-35 каминов за последние 15 лет. Перепробовали очень много фирм и остановились на словацкой фирме. Вот у них есть несколько каминов. Причем, что важно, когда делаете камин, это пожарная безопасность. Очень много литературы изучал, как люди камины делают, смотрел. Все перепробовали, проверяли. Вот здесь сейчас стоит пирог пожарной безопасности. Камин, уже проверенный пирог. Камин работает, то есть, как проверяю? Топлю камин 4-5 часов на полную катушку. Вот просто закладываю, успеваю кидать дрова. И здесь вот каркас видно, да? С той стороны можно стенку потрогать пирога. Она еле-еле теплая. То есть не пускает тепло. Это говорит о том, что этот камин очень безопасен. И не надо бояться каминов. Что дает камин? Камин дает практически бесплатное отопление. Вот здесь у нас в доме будет примерно 80 квадратных метров. И камин, этот камин, с легкостью этот дом обогревает. Причем он будет обогревать несколько помещений. Сейчас пока на период строительства мы просто его поставили, еще облицовку не делаем. Сделали просто две стенки пожарной безопасности. И топим, греем дом, на улице мороз. Мы спокойно в тепле работаем, ребята. И в комфортных условиях включили свет. Очень, как летом. В футболках работают, тепло, все хорошо. И этот камин будет обогревать несколько помещений. То есть нужно его так проектировать, чтобы можно было поставить еще воздуховоды. И он может обогревать не только какой-то большой зал, а еще одно или два помещений. Благодаря воздуховодам камином можно обогреть весь дом. Очень важно, когда будете выбирать камин, не жалейте денег. Там небольшая сумма, разница в деньгах. Камин должен быть чугунный, потому что чугунина, она вечная, не прогорает. Вот этот камин стоит 40 тысяч кассета. Она очень качественная. Это чугунина. Она вечная. Не надо переживать, что она прогорит. Люди экономят, там берут немножко подешевле камин. Там 25 тысяч, но металлический. Но если там хорошо топить, есть вероятность, что там, например, через 5 или через 10 лет камин может прогореть. И так можно сжечь дом, не дай бог. А чугунина, она вечная, ей ничего не будет. Топи и топи, и всегда будет выдавать тепло. Значит, камины, как мы делаем камины? Вот в данном случае камин будет работать просто на выдаче тепла, то есть без аккумуляции тепла. Потому что для аккумуляции тепла камин получается очень тяжелый, и нужен серьезный фундамент. Здесь у нас фундамент свайный, и чтобы не рисковать, камин делается без аккумуляции тепла. Но если камин делается без аккумуляции тепла, мы подбираем камин, который может долго гореть. Вот такой дом можно постоянно отапливать этим камином. Камин, вот в этом случае, может одна топка гореть около 4-5 часов. Допустим, вы утром растопили, топку заложили, и 5 часов он тихонечко горит, тлеет и греет дом. И потом вечером, скажем, часиков в 10 камин опять растопили, заложили его, поставили на минимум, и часов до 3-4 ночи он будет топить, греть ваш дом, и этого тепла спокойно хватит в любой мороз до утра. И таким образом, благодаря камину вы можете сэкономить очень много денег на отоплении. Потому что электричество, оно очень дорогое. И, допустим, вот такой дом, чтобы обогреть, будет уходить на электричество там, 1000, наверное, 15 в месяц, в морозы сильные. Камин
По дровам, ну, 1002, наверное, будет уходить. Ну, плюс это еще живое тепло, вот всегда огонь, комфорт, уют в доме совсем другой. По аккумуляции тепла. У нас есть технология, когда мы делаем специальные аккумуляторы для тепла. С аккумуляцией тепла уже можно топить один раз в сутки. То есть ты заложил, мы специально делаем такой саркофаг по бокам, сверху, снизу, который накапливает тепло, когда топишь камин. И потом, допустим, 4 часа камин горит, нагревает, и потом часов 6, 7, 8 даже бывает, этот аккумуляция тепла потом выдает тепло. И этот камин получается чуть-чуть подороже, но это позволяет отапливать уже один раз в сутки такой камин. Если будут вопросы, задавайте в описании внизу в комментариях. Я отвечу на все ваши вопросы. И ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С удовольствием отвечу на все ваши вопросы.